Добрый день, дорогие мироводы. Хочу вам рассказать о своей машине. Это Opel Meriva 16 клапана, мотор 2 Ecotec. Было перед этим видео по переносу ЭБУ. Вот оно стоит уже как полгода, никаких проблем нету, не греется, не вибрирует. 3 года бьюсь с шумами в подвеске передней, спереди. Значит, всю машину уже обмотал хомутами во избежание и устранение звуков. Нашел две причины, с которыми бился 3 года. Машина была перебрана полностью, начиная от стоек, заканчивая рулевой рейкой. В общем, недавно нашел первую причину характерного стука. Это, значит, патрубок кондиционера, он алюминиевый, вылетел из паза вот здесь вот внутри за двигателем и било об корпус. Звук был постоянный на определенных кочках. В общем, вставил на место, 3 года мучился, звук ушел. Вторая причина. Тут поинтереснее. Значит, перебирал полностью стойки, поменял буквально все, кроме пружин. Значит, дважды менял опорные подшипники. Причина то появлялась, то уходила опять. Значит, буквально в декабре месяце менял опять же опорные подшипники на новые, потому что весь интернет гудит о том, что они очень слабые на этих моделях. Ну, думал, куплю подороже, проблема исчезнет. Проблема не исчезла. Значит, разобрали, поменяли, все сделали как надо. Подшипники установили в правильном положении. Выехал с гаража, вроде бы понравилось. Проехался, потом новогодние праздники, подморозило немного у нас. Температура стала 4 минусом. Выехал по делам, опять стучит с двух сторон. Начал уже грешить на резину, потому что она мне старая. Значит, как я понял о причине. Значит, у меня лежит перегородочка такая с резиной. Резина каучуковая, это на всякий случай, чтобы плюсовая клемма, ну, не дай бог, на нее ничего не попало. Тут рядом же и был, который я переносил. И я ее начал поправлять, и она у меня в руках стала как пластмасса при минусе. Я почувствовал. Значит, залез я рукой под крыло, потрогал демпфер. Вот эта запчасть, это новый демпфер, а он деревянный. Он стал как кусок пластика. Вынес я новый демпфер на полчаса на улицу при минус 3. Такая же история. Сейчас у нас плюсовая температура. Ну, если был бы минус, то он был бы даже не такой звук, как будто кусок камня стучишь по корпусу. Сделал вывод. Данный каучук на морозе просто деревенеет. Из-за этого значит, все шумы передаются на корпус. 3 года раз 5 разбирал, собирал. То есть шумы, то нету. Банально температура. Теперь даже не парюсь, когда холодает, шум появляется, теплеет, шум уходит.